Виктор Астафьев. Стрижонок Скрип. Стрижонок вылупился из яичка в темной норке и удивленно пискнул. Ничего не было видно, лишь далеко-далеко тускло мерцало пятнышко света. Стрижонок испугался этого света, плотнее приник к теплой и мягкой маме стрижихе. Она прижала его крылышком к себе. Он задремал, угревшись под крылом. Где-то шел дождь, падали одна за другой капли, и стрижонку казалось, что эта мама-стрижиха стучит клювом по скорлупке яйца. Она также стучала перед тем, как выпустить его наружу. Стрижонок проснулся от того, что ему стало холодно. Он пошевелился и услышал, как вокруг него завозились и запищали голенькие стрижата, которых мама-стрижиха тоже выклевала из яиц, а самой мамы не было. «Скрип!» — позвал ее стрижонок. «Скрип, скрип, скрип!» — повторили за ним братья и сестры. Видно, всем понравилось, что они научились звать маму, и они громче и дружнее запищали «Скрип, скрип, скрип!» И тут далекое пятнышко света потухло, стрижата притихли. «Скрип!» — послышался издалека. «Так это же мама прилетела!» — догадались стрижата и запищали веселей. Мама принесла в клюве капельку дождя и отдала ее Скрипу, первому стрижонку. Какая это была вкусная капля! Стрижонок Скрип проглотил ее и пожалел, что капля такая маленькая. «Скрип!» — сказал он. «Еще, мол, хочу!» «Скрип, скрип!» — радостно ответила мама-стрижиха. «Сейчас, дескать, сейчас!» И опять ее не стало. Опять стрижата тоскливо запищали, а первый стрижонок кричал громче всех. Ему очень уж понравилось, как мама-стрижиха поила его из клюва. И когда снова закрылся свет вдали, он, что было духу, закричал «Скрип!» и даже полез навстречу маме, но тут же был откинут крылом на место, да так бесцеремонно, что чуть было кверху лапками не опрокинулся. И каплю вторую мама-стрижиха отдала не ему, а другому стрижонку. Обидно, примолк стрижонок Скрип, рассердился на маму и братьев с сестренками, которые тоже, оказывается, хотели пить. Когда мама принесла мошку и отдала ее другому стрижонку, Скрип попытался отнять ее. Тогда мама-стрижиха так долбанула Скрипа клювом по голове, что у него пропала всякая охота отбирать еду у других. Понял стрижонок, какая у них серьезная и строгая мама.